кожаные австрийские топочки, новинка. Просто идеальны для небольших помещений. Вот такая вот угловая. И эта тоже топочка угловая. практически с идеальными габаритами. У нее Так. возможность самоочищаться для керамота и для стекла максимальная. Да, чем форма ближе к идеальному, ну, к шару мы не можем сделать, да, чем к кубу, тем наилучший эффект, соответственно, очищения керамота и стекла, поддержания чистоты стекла. Вот вытянутая, она тоже будет очищаться, но где-то там, где температура, костер же мы такой длинный не можем постоянно поддерживать, да, он все равно будет как-то стремиться к центру, какие-то места там чуть-чуть условно, но они тоже со временем, когда она прогревается полностью, она тоже все очищается. То есть А здесь очищаются оба стекла, да? И фронтальные, и боковые. все. Я вам могу показать схему. Вот у этой модели, допустим, вот отсюда движется горячий воздух. А это что за проект? Даже показать. На самом деле производством сейчас заведуют два брата сумасшедших. Один из них физик, и он занимается, соответственно, исключительно технологией, строением и так далее. Второй брат химик, он отвечает за направление вот этой керамота. Это уже 6-е поколение, а может быть даже уже 7-е поколение керамота, уже лишенное, скажем так, детских болезней, да? Уже улучшенные, с максимальным, соответственно, почти достигшим апогея свойствами керамота.